коллектива «Современник». Многие годы она была гордостью и украшением коллектива. Сейчас она стала прекрасной исполнительницей эстрадных песен. Тем не менее, годы, проведенные в «Современнике», остались для нее самые лучшие, самыми трогательными, яркими, которые она вспомнит с огромным трепетом и благодарностью. И вся в своем сердце бесконечную любовь и уважение к руководителю коллектива Анны Ариковой. На сцене Тамилец Елизавета, песня моя Украина.